Целый час сижу здесь. Хотел было писать тебе весь вечер, но нет слов. Сядь подле меня, охвати меня твоей рукой. Дай мне еще раз заглянуть в твои глаза. Тихо, блаженно. Двое во вселенной любят друг друга. Бьет три четверти. Люди вдали поют хорал. Знаешь ли ты тех двоих, что любят друг друга? Как мы счастливы, Клара, станем на колени. Приди, моя Клара, я чувствую тебя. Наше последнее совместное слово Всевышнему. Роберт Шуман и Клара Вик венчались 12 сентября 1840 года и не расставались до конца жизни композитора.